Итак, у нас сегодня испытания будут камина на вот таком вот торфобрикете. Потому что мы еще его не сжигали, как и уголь. На дровах у него все отлично. Время 9:23. Будем зажигать. Можно, конечно, открыть эту вот и прожечь трубу, но мы аккуратненько сейчас его раскочегарим бумажкой, картончиком, потом уже накидаем дров. Так, ну спустя какое-то время, вон мы видим, уже разгорается. Сейчас дровишки разгорятся, будем начинать торфобрикет. Но уже руки можно греть, как возле костра сидишь. Вот уже пришел кот, контролирует, как тут горит. То есть погреться, потому что на улице -8, в цеху легкий минус. Вот кот уже чилит. Время 37-я минута. Итак, 10:01. Кот по-прежнему чилит. Там у нас угли. Ну, я думаю, пока достаточно, потом проверим. Мы определились с котом, что все-таки надо немножко побольше слой углей, или если растапливать и кидать уже торфобрикет, то немножко миксануть дров. А то пока разогреется вся эта фигня, пока они начнут гореть. Ну, чтобы было повеселее, мы подкинули чуть-чуть. Уже вон 16-я минута. Короче, горит как-то вот так. Кота пришлось отодвинуть. Потому что брикет разгорелся, дает такой хороший жар. Ну сколько сейчас? 11:30. Вот посмотрим, как долго будет он гореть у нас. Жарко. А мы тем временем сделали уже днище его собрата, этого камина. Только уже покрасивее, там с ножками, со всякой интересной будет фигней. И даже с водяным контуром. Ну а камин горит. Уже 12:21. И кот чилит.